Привет, чат! Как вас уже много тут бегает. Я сегодня немножко приоделась. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Мы с вами сегодня празднуем купалье. У меня не получилось ездить на купалье, тогда мы с вами принесем свое купалье, как говорится, на стрим. Это будет максимально подпивасное купалье. Тут можно подарки скидывать, тут можно скидывать бомбочки. В прямом эфире чатерсом дать пизды сломать колени не могу. Навела суету. Держите звездочки, держите, всех звездами закидаем, всем звезды, всем звезды, всем звезды. Так, что я могу сказать? На сегодня визуальная новелла для прохождения есть. Я не знаю, что там, честно скажу, я ее не открывала. Но посвященная на купалью. Нельзя меня атаковать. Пошел в баню! А вообще! Вот так висеть будешь. Раз, два, три. Все, висите теперь. Сидите в хорне Джейли. Ну, а сука, на, черти. Давайте играть. На деревню опускается ночь, да не простая, а колдовская. Испокон веков ее купальской кличут, и пускай она самая короткая в году, многое может случиться, иной раз всю судьбу человеку переменит. Так, ну, наверное, нам нужен хлеб, нож, за пояс наточенный нож, заплечный мешок, кусок хлеба со стола. А зачем нам подкова? Быть может, подкова удачу принесет. А, точно. А без удачи в твоем деле не обойтись. Ведь задумал ты отправиться на поиски папоротника, что в эту самую ночь в глубине леса расцветет. У нас 3 развилки. Прямо раскинулась мрачная чаща. Тьма меж стволами клубится, дорогу застилает. Бля, перекресток. Господа, куда пойдем? Ты очутился среди дремучего леса, едва приметная тропка вьется под ногами, словно норовит запутать, в чащу завести и исчезнуть без следа. Вскоре неподалеку плеск воды послышался. Русалки! Не пойдем к русалкам. Решаешь, что к воде тебе не надо, и держишь путь дальше. Ярко светит полная луна, трещат под ногами сухие шишки, и вдруг чудятся тебе шаги, будто идет кто-то навстречу. Замираешь, похолодев от страха. Показалось, или зверь какой крадется? Нет, не зверь то оказался, но и не человек с виду, простой мужик по дорогу идет, но вместо бороды трава густая растет, а глаза зеленым огнем светятся. Не иначе сам леший повстречался. Бы лешего с это... На лешего попали. Не знаю, спрятаться или храбро стоять? Не знаю, сложно. Ну давай храбро стоять. Увидел тебя леший и говорит: кто это тут бродит по моим владениям? Ишь, храбрый какой стоит, не шелохнешься. А давай-ка позабавимся, твою отвагу еще раз испытаем. Пизда, мы к русалкам идем, нас утопят там. Вот тебе загадка, кровь мою пьют, кости мои жгут, моими руками один другого бьют. Отгадал, проныры этаки! И откуда ты такой умник взялся? Красуется пред тобой цветок невиданный, большущий, алый, словно сердце из груди вынутое. Все в карман. Ради чего цветок добывал? Чего ты хочешь? Здоровье для матери. Ты скорее помчался домой целебный отвар готовить и на утро матери вместо колодезной воды подал. Сынок, что за диво? Я сегодня словно заново родилась. В один прекрасный день повстречал ты на улице Весняну, и она с тобой сама заговорила. Говорят, ты матушку больную выходил. Слава предкам, сама поправилась. Экий ты скромник, все знают, что ты о ней, не покладая рук, заботился. С тех пор стали вы с Весняной дружбу водить, оу май. И было то самое упоительное лето на твоей памяти. Хорошая концовка, чат. Вот и сказочки конец, а кто слушал, молодец. Следующая активность, которую чатицы смогут поделать, вы сейчас сможете прыгать через костер. Только не надо на костер! Бля, чат! Надо через него прыгать! Я знаю, как можно сделать так, чтобы вы все прыгали через костер. Вот так через костер прыгают, ребят. Значит, что мы с вами сейчас делаем? У вас будет возможность, чатик, выбрать, какой веночек мы с вами будем бросать. Вот веночки, чат. Ну и чё, чат, мы на море. Ой, на море, у озера получается. Кто следующий перепрыгнет через костер, того веночек будем кидать. Кто следующий перепрыгнет? Хлебушка перепрыгнул. Хлебушка, какой ты хочешь веночек? Так, погнали. Вот, мы запустили хлебушки на веночек. Держите деньги.
Деньги, чат, деньги, деньги, пошли, деньги, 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 деньги. Рикури! Fuck it up! Don't give a shit anymore. Мау, какой хочешь веночек отправить? Так, сейчас Владислава веночек запустим. Водичка пошла. И... Габи перелетел. Габи, какой хочешь веночек, чтобы запустить? Давай 8-й, он желтенький. Давай. Осенний запускаем чат. Ну шо? Запускаю веночки без смс-регистрации. Скажи, мне нравится наша коллективная шиза. Что, она классная, согласитесь, ну прикольная же хуйня. Приготовиться к запуску, запускаем веночек бимбы. Уехали! Все, надеюсь, вам понравилось фаниться чат. Подписывайтесь на мой телеграм, если вы еще не подписаны. Спасибо, что провели этот праздник со мной. Владислав там пешочком над костром ходит. Всем ББ. И вам ББ. Спасибо вам за стрим.